Dzień dobry, nasi drodzy widzowie. Всем привет! С вами Виктория, Ирина и канал На Позитиве. И сегодня у нас вместе с вами будет очень интересный разговор. Эта тема поднимается очень часто в наших комментариях, почему українці разговаривают на русском языке. To w komentarzach mamy dużo pytań, dlaczego mówimy nie po ukraińsku, a po rosyjsku. I teraz będziemy odpowiadać na te pytania. Tutaj w Lublinie pobudowali taki piękny nowy dom. I kiedy w zimie kręciliśmy filmiki, to ich jeszcze tutaj nie było. Byli taka budowla, a teraz już wszystko są i nawet takie piękne drzewka. Ciekawe, pewnie już mieszkają tutaj już ludzi. Lublin rośnie i staje takim dużym już miastem. O, nawet plac zabaw tutaj jest. O, такие домики. Так получилось, что исторически у нас в Украине всегда было два языка – украинский и русский. И в школах учили мы два языка – украинский и русский. Но на украинском заполняется вся официальная документация. Вообще преобладает, конечно, український язик. Ну так, бо то офіційний краєвий язик і всі. Но между собой в обиходе часто люди общаются на русском. Мы из Одесской области. Одесская область – то як воеводство, и она самая большая у нас в Украине. Север Одесской области, который ближе к Киеву, он разговаривает больше на украинском. А мы из южной части Одесской области, из Бессарабии. И там у нас разговаривают или на русском, или на украинском суржике. Очень много у нас в Одесской области проживает национальностей, больше 133 национальности. Есть молдаване, есть болгары, есть немножко турков, есть гагаузы, есть румыны. И это все, эти все слова, естественно, употребляются у многих украинцев. На Бессарабии, на юге Одесской области часто употребляется молдавское слово «мэй». По типу «да ладно». Больше нигде в Украине «мэй» не говорят. У нас также популярна мамалыга, молдавское блюдо. Хотя преобладает, конечно, украинская кухня. Ну, в общем, есть у нас еще Вилково. Вилково – это самая южная часть Украины, нулевой километр там проходит европейский. Вилково вообще разговаривает на своем языке, на липованском. Еще у нас Вилково – это украинская Венеция. Может быть, когда-нибудь мы с вами туда поедем. Очень красиво. Кстати, мы с Викторией не были еще там. Видели у других. Більше рекламу ти того місця зробила для поляку. Поэтому так исторически сложилось, что у нас есть или смешной украинский, или русский. Но сейчас настали такие времена, все усиленно учат правильный, настоящий український язик. Nie wiem, jak to drzewko będzie po polsku, ale u nas to rябина. Bardzo. To jest piękne drzewko takie. W Lublinie dużo takich drzewek jest. Ще у нас в Україні є регіони, які дуже гарно розмовляють українською мовою. То і Київська область, і Полтавська, і Вінницька. Яка ще, Ірина? І Рівненська. І Рівненська область. Там така мова чудодійна. Українська мова солов'їна. Є дуже милозвучною, такою мелодійною. І це завжди навіть писали в літературі. І теж досконало, наприклад, я знаю українську мову і вчилася на українській мові, і знаю російську мову. Взагалі, Україна наша дуже-дуже велика.
І різні прикордонні регіони розмовляють з різними діалектами. Навіть деякі люди розмовляють з таким акцентом українським, з таким діалектом, що взагалі можна подумати, що це інша мова. Наприклад, у Львові розмовляють українською, але є слова, які дуже схожі на польські. Наприклад, феліжанка, або там звертаються до жінок пані, або до чоловіків пан. А є Ужгородська область, і там більше венгерська мова, венгерські слова можна... Угорська. А? Угорська. Угорська, так, і трохи заплуталася. Ale tak, wiecie, o czym pomyślałam, że tyle rozmawiam już po polsku, że bardzo mi trudno rozmawiać same ukraińską mową. Ja nawet kiedy dzwonię gdzieś zadzwonię gdzieś i mnie trzeba coś powiedzieć po ukraińsku, i to po prostu ja nie mogę, bo zawsze stawiam polskie słowa. I ja nawet nie wiedzą, jak przyjadą do domu, jak będą mówić same po украинску. Еще у нас с Викторией очень много друзей в разных областях Украины, и в Киевской, и Львовской, и Ровенской. И они иногда с нас смеются, потому что говорят, что в українській мові немає таких слов, які есть на Бессарабской и Одесской области, так? Но язык никогда между нами не был яблоком раздора. Одни пишут на украинском, другие отвечают на русском. Я считаю, это правильно, язык ни при чем. И главное, чтобы человек был хороший. А на каком языке он разговаривает, это совершенно не важно. Kiedyś usłyszałam takie zdanie, że człowiek musi mówić w takim języku, na którym myśli. I to bardzo prawdziwe zdanie, myślę, że jest. А еще я думаю, что люди, которые поэты, писатели, которые придумывали язык, они не собирались и не думали ни с кем воевать. Вот так вот. Tak, dużo narodowości mieszka u nas w Odesskiej oblasti, już Irenka mówiła. Tam po prostu, i nawet wczoraj zobaczyliśmy w internecie, że mieszka gdzieś 3% Polaków. I nawet nigdy o tym nie wiedzieliśmy. Pewnie tak mało Polaków w Odesskiej oblasti, że po prostu nigdy nie Они spotkały. растворяются в толпе. Албанці, азербайджанці, молдавані, болгари, дуже різних Область народностей. очень гостеприимная. Так. А в Лечі Да. завжди А в до нас Лечі? приїжджало дуже людей. Навіть із Вох, і німців, і з Франції. Туристів мали зі wszystkiego świata. І було навіть так, що в Лечі albo za nieruchomościami, albo żeby po prostu odpocząć, przyjeżdżali do nas i Amerykanie. Балаган в Одессе и в Одесской области все лето. Миллионы туристов, все приезжают отдыхать. Были времена, когда мы с Викторией еще учились в школе. Мама у нас была учителем и всегда покупала книги в нашу домашнюю библиотеку. И в те времена никто не разделял русский язык, украинский язык. И основная масса библиотеки почему-то у нас была на украинском. Потому что и тот язык очень красивый. У нас Мопассан, Чарльз Диккенс, Хемингуэй, Флабер были на украинском. Еще много было томов Ремарка на украинском. И когда потом, через время, я почитала Ремарка в русском переводе, мне показалось даже, что украинский язык более четко умеет описывать картины, которые описывал Ремарк. А были, естественно, и русские книжки, там и Гоголь, и Достоевский, с которым я не дружу. Виктория, ты дружишь с Достоевским? Трохи трудно было мне читать Мне эту Достоевский книжку. не нравится. Мне очень нравится Гюго, а Достоевский нет. И поэтому мы так привыкли читать, писать на украинском, а разговаривать на русском. Как-то так сложилось. Іренка,
Przekażę pozdrowienie widzom. Już tak nas widać z nogami będzie, choć tutaj. Тут ходит польская молодежь I przeszkadza nam kręcić снимать filmiki. фильм. I już my tym trochę zdenerwowani. Wszyscy wiedzą, że na świecie są bardzo, bardzo dużo ludzi, którzy mówią rosyjską i oni nie muszą być prawdziwymi Rosjanami, ale po prostu w szkole u dużej ilości krajów uczyli się rosyjskiego. I oczywiście dlatego mówimy na naszych filmikach rosyjską, bo więcej ludzi będą rozumieć, co mówimy i będą nas oglądać. Bo nawet kiedy przyjechaliśmy do Polski, kiedy rozmawialiśmy rosyjską, to dużo Polaków bardzo dobrze nas rozumiało, bo w Polsce dużo lat temu w szkole był też rosyjski język. I od tego byliśmy bardzo zaskoczeni, kiedy słyszeli tu, że Polacy mówili do nas samym rosyjskim językiem. Мы хотим передать привет одному из наших зрителей, Адаму в Гданск. Так. Адам поляк, но так понимает русский язык, мы были в шоке. I może nawet mówić po rosyjsku. Но Адам сказал, что мовить может Не, не ну- так, как слышать. Адам слушает YouTube, русскоязычные YouTube каналы. И идеально, я так понимаю, понимает, потому что я иногда разговариваю, и мне аж интересно, откуда Адам знает сколько слов. А еще вот со всеми, с кем мы снимаемся, то с Гжегожем, то с Матчем, а Туню. Я tylko o tym myślę, że trzeba przekazać pozdrowienia Так, Tuniu. Туню тоже передает привет. Туню знает русский лучше, чем мы. Tak, on tyle słów, taki, który nie To bardzo такой takie... жаргон. Tak, tylko on pewnie Taki- mało widzów zrozumieć, co takie żargon, bo on wie takie słowa, że na co dzień nie spotkasz. I Мы еще сперва думали, что он или украинец, или россиянин, но все-таки Туня поляк. Tak, i on pisze rosyjską i prawie bez błędów. Ja nie widziałam żadnego razu błędu. Albo ja po prostu nie zauważyłam, albo Tunio bardzo dobrze wie ten język. Так что да, мы передаем всем приветик и спасибо за то, что нас понимаете. Потому что в разговоре очень сложно, когда вы поляки, мы украинцы, мы разговариваем на разных языках, и вы нас понимаете. Ну, Виктория уже разговаривает на польском. У меня трудность в общении. Trochę, nie, no będziesz jeszcze rozmawiać. Trzeba trochę cierpliwości. Ну так. My nigdy w życiu nie chcemy dzielić ludzi za językami, po językach. Że ktoś mówi w takim języku, ktoś w innym. Wszyscy ludzie muszą mówić tak, jak oni chcą, tak, jak im pasuje. Ale oczywiście w kraju główny język musi być język kraju. To jest bardzo dobrze. I my staramy się nigdy w życiu nie dzielić ludzi po temu, jak oni rozmawiają i na którym z języków rozmawia. Oczywiście, jeden najgłówny język musi być w kraju, który po prostu muszą wiedzieć wszyscy, bo to jest oficjalny język. A tak, jako ktoś lubi jakiś język i chce na co dzień w nim rozmawiać i mówił na nim z dzieciństwa, to nie musi jakoś dzielić ludzi. To nie ma różnicy, kto jak mówi. Główne, żeby była dobra osoba, jakaś wspaniała osoba. A jak ona mówi, to już po prostu takie drobiazgi. Наші українські пісні, наші українські вірші, наші українські вишиванки, писанки, рушники, вони відомі на весь світ, тому що вони мають українську душу. А душа українська безмежна, вона така гостинна і привітлива. Наші українці дуже щирі і для того і люблять їх у всьому світі. Тому що таку гостинність, яку мають українці, треба ще пошукати. У нас накривають такі великі столи, у нас такі свята,
гулянки українські з такими піснями. Українські пісні, вони відомі на весь світ, тому що вони описують душу українців, а вона безмежна. В эти сложные для Украины времена очень много украинцев русскоязычных стали разговаривать больше на украинской мове. Мы считаем это правильно. Wiktoria, ty też считаешь это правильно? No tak, oczywiście, że to jest Потому prawильne, что- bo jak już mówiłam, że u kraju musi być główny język i wszyscy muszą jego wiedzieć. У нас так в семье, у нас пол семьи разговаривает на русском, а пол семьи на украинском. И у нас в Бессарабии, мы опять рассказываем, что мы из Бессарабии, вообще была оккупация Румынии с 17 года по 40-й. Поэтому там все тоже было очень сложно. У нас дедушка и бабушка учились в румынской школе. И учили румынский и русский. Всегда история была очень сложной. И очень жаль, что геополитика мешает жить обычным, нормальным людям. Bardzo piękno, pewne, że tutaj w tym domu, w mieszkaniach, które wychodzą na tą stronę, gdzie jest zachód słońca. Zobaczcie. Widać, że za kilka minut będzie bardzo, bardzo piękno. Ну, мы с Викторией немножко рассказали вам свои исторические моменты. Tak, i trochę poopowiadali, dlaczego mówimy same tak, jak mówimy. В общем, как мовим, как можем, так и мовим. Tak. Tak? I mówimy tak, jak myślimy będzie wygodnie i dla naszych widzów. Мы надеемся, вам понравилось. Если вам не сложно, можете подписаться на наш канал. Tak, subskrybujcie jak zawsze nasz kanał, kciuki do góry i do widzenia. До забочения. Buziaczki. Бузячки. А знаете, как будет на русском бузячки? Воздушный поцелуй? Nie, no my zawsze mówimy ciomiki. Да. Видишь, я ждала от тебя этого. Так. Мы с Викторией, с мамой, у нас в семье всегда говорят все тёмки. Ciomiki.